Господи Иисус, я благодарю Тебя, что Ты любишь всех человеков, всех людей, каждого человека. Дай нам понять, насколько широка и глубина Твоя любовь. Дух истины, Ты здесь, чтобы учить нас сегодня. Учи через этого раба Твоего сегодня. Открой мои уста и проговори Твое живое, вечное, живое слово. Чтобы прославилось Твое имя, мой Бог. Во имя Иисуса Христа. И весь народ скажет: Аминь. Цените то, что у вас есть. Цените свое спасение. Цените Иисуса. Цените свою церковь. О Иисус. Иисус. В то время, когда даже христиан тяжело затащить на служение в четверг. Бог человека, который вообще еле-еле ходил, говорит, что иди в четверг. Иди, не в воскресенье днем. Неудобное время. Иди в мою семью. И я сидел там во время поклонения, я просто равался, и Бог мне сказал: позови этого пара, этого мужчину, послушай его. Бог это мне просто говорит: послушай его. И я послушаю его, и я теперь знаю почему. Потому что Бог не только ему говорил, но Бог через его говорит нам тоже. Не случайно Бог говорит: тот, кто делает добро, пускай продолжает делать добро. Тот, кто делает зло, пускай продолжает делать зло. Потому что день придет. И тот, который делает добро, не пройдет без награды. И тот, который делает зло, не пройдет без своей награды тоже. Не случайно Иисус говорил: то имеющий ухо да слушай, что Дух говорит церкви. Мы всегда говорим здесь, мы привыкаем к этому. Мы уже становимся обыденными для нас. Но Иисус просто говорил: имеющий ухо да слышит. Имеющий ухо да слышит. Имеющий ухо да слышит. Кто не имеет ухо, пускай они уходят в мир, пускай они наслаждаются с дачами, с катушками, но мы будем в доме и в семье Господа. Имеющий ухо да слышит. Не каждому от Бог проговаривает на уши громким голосом, что иди в мой дом. Не каждому. Большинство Бог говорит именно так, через проповеди. Но цени то, что у тебя есть. Держи крепко за Иисуса. Тогда я понимаю, почему Иисус говорит: если даже ухо твое, если око твое, глаза твои хотят тебя увлечь от Бога, то выкопай лучше. Если у тебя нога мешает, то отруби ногу вообще. Потому что Бог знает. Видите, он видит свою жену, но он говорит: кошмар какой-то, умершую жену. Когда человек живет без Христа, умирает без Христа, это катастрофа, дорогие мои. Это катастрофа, я говорю. Не дай Бог. Господь, помоги нам. Я даже не знаю, как начать свою проповедь больше. Господи Иисус, я благодарю Тебя, что Ты любишь всех человеков, всех людей, каждого человека. Дай нам понять, насколько широка и глубина Твоя любовь. Дух истины, Ты здесь, чтобы учить нас сегодня. Учи через этого раба Твоего сегодня. Открой мои уста и проговори Твое живое, вечное, живое слово. Чтобы прославилось Твое имя, мой Бог. Во имя Иисуса Христа. И весь народ скажет: Аминь. Я сегодня имею побуждение прочитать такую проповедь, которая мне не нравится спорить с людьми, и мне не нравится читать такую проповедь. Вы знаете, когда проповедники по-разному проповедуют, правда? Проповедники разные могут проповедовать об одной и той же истине, но каждый имеет свой подход. Есть проповедники, которые только просто разговаривают с аудиторией. Есть проповедники, которые, как бы спорят с аудиторией. Есть проповедники, которые провозглашают аудиторию. Есть проповедники, которые учат и разъясняют аудиторию.
Jest popawedniki, które filozofствуют с аудиторией. И я не люблю такие вещи. Я просто люблю провозглашать и расистные слова. Но сегодня не придется философствовать чуть-чуть. И ступить, и проповедовать как аргументативно. Аргументативно. И это полезно вам будет. Вообще сегодняшнее служение будет вам полезно. Особенно это будет полезно для ваших неверующих родственников и друзей. И для вас, чтобы вести разговор грамотно. И чтобы вы могли стоять за то, что вы верите. Сегодня я проповедую на тему «Почему христианство и почему Христос?» Почему христианство, почему Иисус Христос? Почему христианство, когда есть так много религий? Почему Иисус Христос, когда есть Будда? Почему христианство, когда есть ислам? Почему Иисус, когда есть Магомед? Почему христианство, когда есть индуизм? Почему Иисус, когда есть множество богов? Почему христианство? Почему Иисус? Когда вы разговариваете, особенно так называемой интеллигенцией или элитами общества, с людьми, которые думают, что они что-то понимают, с людьми, которые даже хорошие в своих намерениях, с людьми, которые желают мир на этом планете, с людьми, которые видят себя как образованными и уразвенными. Вы говорите им, Иисус есть путь. Когда вы говорите им, что вы христианин, и что Иисус есть единственный путь. Когда вы говорите им, что христианство это есть путь спасения. Люди не понимают вас. Я знаю, что я говорю. Люди говорят, мы не можем ходить к вам, потому что вы говорите только Бог, только Христос, Христос, Христос. А что мусульмане скажут? Как наши мусульмане? Как наши другие? Давайте лучше. Они думают, что они прогрессивные. И они говорят, почему не все религии вместе? Почему не один Бог же? Один Бог? Они тебя спрашивают, один Бог? Ты скажешь, да, один Бог. Видите как? А почему разные? А почему именно вы правы? Какие вещи? Обычно я советую людям, христианам, нашей церкви, что не вступите в спор с такими людьми. Просто благословляйте их и скажите им, приходите все равно, если вы захотите. Но сегодня я хочу объяснить вам некоторые истины, потому что есть некоторые из этих людей, которые на самом деле искренне в своих поисках. Они даже честны в своих утверждениях. То есть они думают, что они правы. И я помню одна женщина, которая такая честная, и она говорит, но она выступает за то, чтобы все религии, что вы обижаете другие религии, когда вы говорите, что только Иисус Христос. Но Библия говорит нам, и познаете истину, и истина сделает вас свободными. Евангелие от Иоанна 8:32, которое мы здесь написали. И познаете истину. Только истина освобождает. Видите, до того, как я и вы познали истину, мы много чего изучали, правда? Мы много чего читали. Мы много чего слышали. Но все равно мы не были освобожденными. Мы продолжали нуждаться. И поиск истины продолжался. Но когда мы познали истину, мы знали, что я пришел в правильное место. Я начну с тем или с того, почему так много веры, почему так много религий, и почему христианство есть именно правильная религия, и почему именно христианство в конце концов хотят
Li mir enep ni biriani etava ili ni khatiat. Si on avno Christianstva stanit glaves više religije. I jedino je последствие. Я объясню вам. Но давайте сначала я объясню вам, почему так много разных религий. Библия говорит нам, Деяния апостолов 17 главу откройте. Деяния апостолов 17. 26 по 27 стихи. 26-27. Давайте пойдем в историю человечества. 17-26. Деяния апостолов. Я считаю. От одной крови Он, то есть Бог, произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания. Библия говорит нам, что весь род человеческий Бог произвел с одной крови, с одной крови, с одной крови. Разные цвета кожи, но одна кровь. Разные цвета волосов, но одна кровь. Разные фигуры, разные территории, разные пределы, разные государства, но кровь одна. С одной крови Бог произвел весь род человеческий и определил им границы, где жить какой народ. И времена определит для них. Времена, когда они должны познать истинного Бога. Дальше, 27 стих. Дабы они, послушайте, Бог произвел весь род человеческий, в который входит разные народности, племена с одной крови, а потом по племенам, по народностям, Он определил им, Библия говорит нам, границы и пределы их обитания. На 26 стих. Бог положил все разные континенты, разные территории. И Библия говорит нам цель, почему Он это делал. В 27 стихе. Дабы, или вернее, чтобы они искали Бога. Чтобы они искали Бога. Не ощутят ли Его, или найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас. Бог недалеко от нас. Бог есть Дух, и Он вездесущий. Если ты закроешь свои глаза, ты можешь представить себе и видеть Иисуса возле себя. Он возле меня, Он со мной. Если бы не Он, я бы не стоял говорить с вами здесь. Он здесь. И Он говорит мне сейчас, прямо сейчас. Аллилуйя. Я слушаю Его голос постоянно. Я знаю, что у кого-то сейчас болит поясница, левая часть поясницы. У кого-то болит в этой части плечо, правой стороны. Бог говорит постоянно. Бог недалеко от нас. И Бог, почему Он это говорит? Потому что Он очень поможет, Он очень исцеляет. Но когда Бог поставит народы в разных пределах и территорий, чтобы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли? Алло? Вот это и есть причина, почему так много религий. После того, как Бог создал человека, человек Адам имел общение с Богом. Потом грехопадение пошло, так? И после грехопадения люди начали жить, как они хотят. Но все еще жили в одной территории. Так? Но Бог распределил и разные территории, после чего, после попытки человека построить башни Вавилонской. Аминь. Тогда Бог разделил их языки и положил их в разные территории. И приспособил каждого народа к этой территории, к этой земле, чтобы они могли жить соответственно климате и так далее. Аминь.
No, zdal im się одно общее задание. Одна общее задание. Сколько заданий? Одна. Одно задание. Какое одно? Искать Бога. Если вы посмотрите весь мир, даже самые элементарные народы, самые остальные бушмены, или как их называют в Африке, или люди, которые в джунглях живут в Латинской Америке, или в Европе, или везде, люди имели одно это общее, потому что Бог это поставил перед ним как одна задача. Что это? Все народы абсолютно имели общее то, что они какими-то способами искали Бога, достичь Бога. Это коммунисты придумали потом, что, люди, конечно, были примитивные, и они искали, они видели вещи, которые они не могут понять, и придумали Бога. Что, как они могут придумать Бога, они что, консультировались вместе с друг другом. Почему именно все придумали Бога? Разные имена, но почему именно все приходят к решению, что именно Бог есть? Почему они не придумали что-то другое? Все придумали Бога. Но это ложь, это потому что они не читали Библию. Они читали, но не дошло до них. Они же не понимают диспансионы. Дух Святой же не открыл, у них же вообще Духа Святого нет. Так что можно понять коммунистов. Ничего, это было уже прошло. Короче. Люди все искали Бога по-разному. И весь народ, все народы земли имели общее, это общее. Потому что Бог дал им именно эта задача, как общая. Аминь. Библия говорит, он поставил их в разные территории, в разные пределы, дабы они искали Бога. Поэтому многие находили Бога в разных формах. Потому что они искали Бога. Вы видите разницу? Дабы они искали Бога. Поэтому каждый находит себе Бога, что ближе ему. Кто-то находит Луну, кто-то находит Солнце, кто-то находит какого-то героя. Но Бог, они называют себя Бога. Аминь. Вот почему разные религии. И потому что Бог положил в человека желание искать Бога, должен быть какой-то регулятор, который должен функционировать в каждом человеке. Чтобы он знал, что здесь вот он нашел его выражение Бога. И Бог положил в человека совесть. Алло? И поэтому почти все боги всех времен и всех народов управлялись совестью перед своим Богом. И в основном в их поисках и их деяниях они старались угодить своим богам. Нету такого народа, который чтобы делал против его Бога. Потому что они всегда знали, что это последствия. Чреватыми последствиями. Аминь. Поэтому они всегда искали что-то, которое угодило бы своим богам. Поэтому оттуда пошло такое стремление у всех народов и у всех богов и религий такие, и все религии, чтобы искать добро. Поэтому люди начали думать, тем лучше мы будем поступать, тем больше мы будем все правильно делать, тем ближе мы приблизимся к Богу. Что мы сможем угодить Богу, когда мы будем все правильно делать. Вот и родились обряды. Что мы должны все правильно делать. То есть, умозаключение. Мы достигнем Бога, или мы угодим наших богов через хорошие дела и поступки. Через наши хорошие дела и поступки. И люди начали все стараться. Кто-то придумал медитации, чтобы уйти вообще с этой естественной жизни. Удалиться как можно больше. Чтобы не поступать, не грешить. Потому что он думает, что
Тем больше он уходит от греха, от этого самого, он приближается к Богу. Он угождает Бога, он может найти Бога. На прошлой неделе пришел ко мне один мужчина, 2 недели уже, из нашей церкви. Он говорит, я посещал вашу церковь. Моя жена уже ходит 1,5 года. Он говорит, я посещаю. Все нормально, нравится. Но какой-то вопрос непонятный. Почему ваша церковь отличается от других церквей и других религий? И почему вы постоянно говорите в церкви об Иисусе Христе, только об этом? Вы не упоминаете других богов. Ведь он такой интеллигентный человек. Ведь все религии вообще-то имеют под собой одна задача. Одно задание. Я говорю, какое? Он говорит, вся религия, это же всем известно, он мне говорит. Всем же известно, что вся религия, воспитывала людей, чтобы делать добро. Он так мне говорит. Что вся религия воспитывает людей, чтобы люди делали добро, чтобы люди лучше поступали друг к другу. Между собой. Братья и сестры, если вы не поймете, и вы забудете все то, что я скажу сегодня, не забудьте это. То, что я скажу сейчас. Что да, цель, может быть, конечная или ближайшая цель любой религии, это делать человека лучше в окружающей среде и соседям, и делать люди добрее. Но это религия. Я повторяю. Эта религия имеет под собой целью воспитать людей развенно. Но христианство ни в коем случае не имеет ничего общего с этим. Некоторые из вас удивились. Но поймите, что Бог создал христианство. Христианство понялось как религия не для того, чтобы делать людей добрее, или чтобы воспитывать людей, хороших людей. Вы понимаете меня? Если бы наша цель как церковь является то, чтобы нравственно воспитывать людей, то тогда какая разница между нами и ислам и буддизм? Они все тут самоусовершенствовали занимаются. Самоусовершенствовали. Чтобы они самоусовершенствовали, и этим они надеются, они найдут Бога, они найдут до неба. Именно самоусовершенствование. Если ты ходил в церковь и думал, что ты ходил в церковь только чтобы самоусовершенствоваться, то ты все понял наоборот, сверх ногами. Ты не понял ничего. Вы понимаете меня? Христианство не есть религия, которая должна образовать или воспитывать людей быть добрыми или хорошими. Это не есть цель христианской религии. Да, все религии, потому что они искали Бога, имеют под собой цель через хорошие дела, через поступки приближаться к Богу и угодить Богу. Даже в одной религии, исламе, есть такое религия, даже очень во многих религиях. Тем больше ты жертвуешь собою, или тем больше ты жертвуешь Богу, тем больше ты угождаешь Богу. Допустим, в исламе есть такое понятие, как джихад. Священная война. Если ты умрешь за Бога, или ради Бога, если тебя убьют на такой войне, или ты убьешь кого-то, ты ради Бога. Если ты ради Бога совершаешь любое злодеяние, значит, или тебя убьют, или ты автоматически попадаешь в их рай, получается. Вы понимаете, что я говорю? Потому что он вроде бы ради Бога и во имя Бога делает, совершает хорошие, благие дела. Потому что через дела они спасаются, получается. Через дела они достигают спасения, достигают Бога. Вот, когда это брат, это человек мне говорил, он уже брат сейчас, я сказал ему, в том-то и дело, путаница многих интеллигенций.
И элита общества. Они говорят, давайте объединимся. Почему вы говорите только Христос? Почему вы говорите только... Все же, по сути дела, занимаются только одно и то же. Чтобы люди стали добрее, лучше. Это неправда. Христианство не занимается тем, чтобы люди стали добрее. Это заблуждение. Это заблуждение. Религия занимается этим. Но христианство нет. Чем же занимается христианство? Чем же христианство отличается от этих религий, которые этим занимаются? Очень просто, дорогие мои. Дело в том, что христианство как религия появилось после Иисуса Христа. Аминь. Как продолжение жизни Иисуса Христа. Правда? Аминь. До этого не было христианства. Поэтому очень много религий старее или древние, чем христианство. Вы знаете это? Что христианство это не самые древние религии? Потому что мы все, наши предки все, мы имели другие корни. Мои предки были язычники, они имели свои боги. И здесь на Украине тоже. Вы имели языческие религии здесь тоже. Аминь. То есть все имели разные, потому что до пришествия Иисуса Христа, или до рождения Иисуса Христа, Бог, мир упражнялся по одному закону, чтобы люди все искали Бога. Достигали Бога своими действиями. Включая иудаизм, откуда вышел, или вышло христианство. Потому что, поэтому Бог дал Моисею 10 заповедей. 10 заповедей должны были поступать, но определить действия и поступки людей, евреев. То есть, все равно их спасение зависело от дел их. 10 заповедей это делай то, не делай то, не делай то и так далее. Но сегодня христианство не живет по 10 заповедей. Да, вы должны это понять. Но до христианства все религии мира искали Бога через свои дела и через хорошие дела, может быть. И через обряды и так далее. Но после того, как Иисус Христос пришел, посмотрите там же Деяния апостолов, которые мы читали только что. И давайте будем читать 29 по 30 стихи. 29 по 30 стихи. Деяние 17. 29 стих говорит. Итак, будучи родом Божьим, не должны думать, что божество подобно золоту, или серебру, или камню, получившего образ от искусства и вымысла человеческого. То есть люди через искусство, через вымысли рисовали себя и представляли себя образа своего Бога. Аминь. Это все было до христианства. Это было язычество. Люди через изображение, через рисунки, через искусство, потому что они не видят Бога, и они хотят представить как-то Его. Аминь. Но после Иисуса Христа, Библия говорит нам, итак, мы, будучи родом Божьим, не должны думать, что божество подобно золоту, или серебру, или камню, получившего образ. 30 стих. Очень важный стих. Отметьте себе это. Очень важный стих. Отметьте себе это. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. Дело в том, что это этап времени. Это эпоха до Христа. Сколько бы она не была лет? Миллион, или миллиард, или 600 тысяч, или 6 тысяч лет. Когда люди жили, свои старания достигая Бога, Бог называет и определяет как время неведения.
Napiszcie это себе четко. Это получили название у Бога как время или времена неведения. Бог так называет его. И что Бог делает с этой время неведения. Библия говорит нам, что люди, которые жили вне закона, будут судимы вне закона. И так далее. Люди, которые жили с законом, будут судимы законом. То есть люди, которые жили до Христа, они будут судимы по совести их, как они поступали тогда, как совесть велела. Но после рождения Иисуса Христа новая эпоха началась. Новое время. И 30 стих говорит нам об этом. Итак, оставляя времена, что нужно делать? Оставляя времена неведения, что нужно делать со временем неведения? Оставлять. Поэтому каждый народ, кого Бог поместил на земле, должен оставить время неведения. Это после Иисуса. Поэтому Иисус говорит, что Он не придет, пока сие Евангелие не будет проповедано во всех народах. От Матфея 24:14. Потому что все народы должны слышать благую весть. Что теперь тебе не надо через свои дела достигать Бога, а Бог достиг тебя своей кровью. Поэтому оставляя времена неведения, Бог, алло, вы слушаете? Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. Оставляя времена неведения, когда мои предки, когда я искал Бога, как я хотел. И у вас тоже были времена неведения, когда вы по-всякому искали Бога. Но Библия говорит, ныне, оставляя времена неведения. Бог, тот же самый Бог, который поставил все народы, чтобы они искали Бога в их пределах. Тот же самый Бог, ныне, повелевает, уже не говорит им искать Бога. Бог теперь повелевает всем народам покаяться. Что значит покаяние? Посредством Иисуса Христа. Почему необходимо оставлять времена эти неведения, когда все по-своему искали Бога? Почему нужно это оставить? По некоторым очевидные причины. Во-первых, Галатам 3, 10-11 стихи. Можно быстренько посмотреть. Галатам 3, 10-11. А все утверждающиеся на делах закона находятся. Что значит дела закона? Это значит через закон, то есть дела это, или через обряды. Короче, можно сказать обряды. Галатам 3:10. А все утверждающиеся на делах закона или на обряда находятся под проклятием. Вы слушаете? Если человек ищет Бога или служит Богу под законом или по обрядам религиозно, то он находится под проклятием. Ибо написано, проклят всякий, кто не исполняет постоянно всего, что написано в книге закона. Алло? Во всех мировых религиях есть книги закона. То же самое, как до христианства была Библия, Ветхий Завет только. Но почему и книга Ветхий Завет в основном называется как книга закона, особенно книга Моисея, как книга закона, так? И в ислам есть подобная книга. Что должны делать, что должны кушать, что нельзя кушать, и какое наказание за какое грех. В исламе, в буддизме, индуизме, кришнаите, как делать, что делать, это называется книга закона. И каждый человек, который живет по таким книгам, потому что люди говорят, есть другие священные книги, почему только Библия? Есть другие священные книги. Да, они священные книги закона.
Хорошо. Хорошие книги. Ничего плохого там нету. В Ветхом Завете ничего плохого там нету. Если ты будешь делать все то, что там написано в Коране, если ты будешь делать все то, что там написано или в книге Кришны, или в буддизме, ты будешь хорошим человеком. Очень праведный человек. Вы слышите меня? Книга закон очень хорошая. Но в этой хорошей в том-то и проблема, что человек попадает под проклятию, если он не сможет исполнять все, что написано в этой книге закона. То есть, если ты не исполняешь все закон, весь закон, то ты попадаешь под осуждение, под проклятие. В том-то и дело, что никто не может исполнять весь закон. Вот поэтому посмотрите этот стих, 10 стих. А все утверждающиеся на дело закона находятся под проклятием. Ибо написано, проклятие, то не исполняет постоянно всего, что написано в книге закона. А что законом никто не оправдывается перед Богом. Это ясно, потому что праведный верующий будет. Почему законом никто не оправдается? Потому что если ты согрешаешь в одном, ты грешишь во всем. А перед Богом грех есть грех. Алло? Допустим, возьмите ислам. Человек должен молиться 5 раз в день. 5 раз в день. Чтобы быть праведным. И люди это делают. Кто-нибудь был когда-нибудь в исламское государство? Исламское государство какое-то. Исламском государстве. Кто-нибудь когда-то поднимите вашу руку вверх. Били, да? Люди молятся постоянно, правда? Вы мусульмане раньше, да? Видите как? Люди молятся 5 раз, правда? Обязательно нужно молиться. Видите как? Если ты не будешь молиться, ты уже не то, ты уже не правильный. Даже некоторые случаи, при возможности, надо обязательно ехать в Мекку или куда-то надо ехать. В Саудовскую Аравию, если у тебя есть деньги или средства. Алло? И есть вещи, ты не должен делать то, не должен делать то, не это самое, не делать то. Если ты это не будешь делать все, ты уже все. Нет гарантии, что ты будешь. Это самое. Ты будешь Богом. И в буддизме, и в христианстве то же самое. Ты должен заниматься медитацией. Ты должен сидеть как-то. Ты должен как-то что-то делать. Потому что это закон, книга закон говорит так. И у всех есть книги закона. Но проблема в том, что проклятие, кто не исполняет постоянно всего, что написано в книге. А Библия говорит нам, Иаков 2:10. Можно быстренько посмотреть, если вы хотите. Иаков 2:10. Кто-то скажет, откуда ты знаешь? Почему ты знаешь, что там написано? Потому что Библия, Ветхий Завет, тоже был то же самое раньше. Мы тоже были такими раньше. Пока Бог нам не открыл. Иаков 2:10. Кто соблюдает весь закон и согрешит в одном чем-нибудь, тот становится виновным во всем. Не слышали? Просто еще раз. Кто соблюдает весь закон и согрешит хоть в одном чем-нибудь, тот становится виновным во всем. Но продолжай стараться. Продолжай стараться. И люди продолжают стараться на самом деле. Люди строят свои отношения в своей религии на старании. Поэтому они становятся более хорошими. Но признают, возьми любого мусульмана, что ты спросил у него, ты святой? Он скажет, как это святой? Нет. Или ты праведник? Ты что? Я стараюсь. Но Библия говорит, что все христиане, которые живут по слову, живут во Христе Иисусе, что они святые. Бог называет нас святыми. Сразу, это не по делам, освоивали, мы получили это подарок как бы от Иисуса, потому что мы живем во Христе Иисусе. Но это еще не все. Потому что Бог это видит, факт этот видит, что люди стараются, но не получается.
Ja vam skaju teper. Ves mir bila vadno palogene. I budiste, i muslimane, i afrikanse, i evreje, me bili vadno na palavrene, me žili все по закону. Вы слушаете меня? Но это было до пришествия Иисуса. Пока Иисус не появился. Но с того момента, как Иисус родился, поэтому ангелы пришли сюда на землю. И сказали, но мир всему миру, что радуйтесь, ибо родился вам ныне Спаситель. Спаситель от вечной стороны. Спаситель от вечной неудачи. Теперь я стараюсь жить правильно все равно. Но я знаю все равно, что моя праведность не идет от меня, от того, что я делаю. Моя праведность идет от Христа. Поэтому я знаю, что я могу совершать ошибку, но как только что я совершаю их, Христос, я исповедую Христос, а Он всегда понимает. Он своей кровью тут же оббивает меня. Ефесянам, откройте, пожалуйста, 2 главу. Ефесянам 2, 8 и 9. Ибо благодатью вы спасены через веру, а это не от вас Божий дар. Алло, вы слушаете? Благодатью вы спасены. Благодатью вы спасены через веру. И это не от вас Божий дар. Спасение сейчас, раньше все старались достигать Бога. И до сих пор, почему много остальных религий остались? Потому что когда даже иудаизм, откуда вышло христианство, она осталась. Эта религия осталась. И они все не понимают христианства. Потому что они все привыкли стараться через дела достигать Бога. Поэтому Евангелие называется благая весть. Христианство, вообще-то, название христианства, это другие люди назвали нас христианство, потому что мы как Христос. Но название Евангелия, то, что мы должны были проповедовать, это благая весть. Благая весть людям повсюду, что время прекратит тараса. Теперь можно, идите в любую религию и спросите у них, вы спасены или нет. Даже в буддизме, даже люди, которые уже достигли какой-то, ну, как называется, выше эшелон их религии, в буддизме. Как это святые, монахи, сами такие монахи, которые живут особенно. Зато даже и то они не говорят, что они спасены. Они просто говорят, мы придем на следующую жизнь лучшими. Чтобы стать более совершенными. Или уже не придут, но уже... То есть люди не во всех религиях. Отметьте себе это. Во всех религиях спросите у любого верующего из другой религии, спросите у них, вы спасены или нет? Они скажут, что значит спасены? Потому что они не надеются спастись, пока они не попадут на небо. Они говорят, мы попадем туда, и тогда Бог посмотрит наши дела. Хорошие, сколько больше, плохие или хорошие. Они говорят, мы стараемся, но они не спасены. И они знают это, что я не спасен. Но Библия говорит, что каждый, кто примет Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, то спасен. Имеет жизнь вечную, уже отсюда здесь на земле. Поэтому здесь Ефесянам, который мы читаем, 2 глава, ибо благодать вы спасены, не будем спасены, но сейчас уже спасены. Благодатью – это Божий дар через веру. Это не от вас Божий дар. Потому что от вас ничего не зависит. Божий дар. Как вы думаете, мусульмане, они служат Богу, ищут Бога. Да? Буддисты ищут Бога. Они хотят все служить Богу и угодить Богу. Но они стараются сами угодить Богу. Но в том-то и ошибка, что человек никакой, потому что все грешные, не может угодить сам по своему Богу. Они не понимают, что сейчас в настоящее время существует то, что называется Божий дар. Благодать. Вот этим Божьим даром теперь люди спасаются. Божьим
byłaby blagodaci wyspasyny, это не от вас, но Божий дар. То есть все мусульмане сегодня могут быть спасены. Если только они осознают эту благодать и Божий дар. Они могут просто прийти и войти, получить спасение. Весь мусульманский мир, весь буддисты, все могут сегодня, только если это дойдет до них. Как только что они это поймут, они могут принять это как даром, все. И прекратить медитацию. И прекратить стараться. Исполняя каждый закон по букве. Вы понимаете сейчас? Потому что и до христианства, и буддисты, и иудаисты тоже это делали. И евреи тоже так поступали. Но когда Иисус пришел, Он говорит, Бог понимает, что никто не может спасти, потому что Он исполняет все законы и в одном согрешает. Уже все согрешен. Поэтому Бог говорит, что я вижу, что никто из вас не сможет выдержать. Поэтому я сам приду. И отдам свою жизнь, чтобы я пролью свою кровь. Теперь все вы будете спасены посредством моей крови. Кто осознает эту кровь и призовет эту кровь, эта кровь очистит его, омоет его. И в духовном мире мой Отец Небесный увидит тебя на вас кровь. Что вы уже спасены. И после того продолжайте делать хорошие дела. То есть не хорошие дела нас спасают, а хорошие дела последствия того, что мы спасены. Вы понимаете меня? То есть дела сейчас, они уже, потому что моя природа, натура изменилась. Потому что я уже другой человек. Потому что я омит кровью Иисуса. 9 стих. Не отдел, чтобы никто не хвалился. Поэтому наше спасение и спасение любого человека, любой человек, кто спасется, не спасется отдел. Потому что Бог не хочет, чтобы никто не хвалился. Вы понимаете? Бог не хочет, чтобы кто-то хвалился. Поэтому Он никого не спасет отдел. Потому что Он что-то делает хорошее. Бог может спасти человека сейчас через дар, который Он уже дал. Через Иисуса Христа, который уже... Видите, раньше мы старались угодить Богу, так? Через наши дела, через нашу смерть, через наши жизни, жертвы и так далее. А теперь Бог говорит, что сейчас вы прекратите искать меня. Я ищу вас. Прекратите умереть ради Бога. Но сейчас я умер за вас. Аминь. Вот почему христианство. Аминь. Но это еще не все. Теперь почему Христос? Очень просто. Христос есть уникальная личность, который здесь жил, когда-нибудь жил здесь на земле. Христос, Иисус Христос, из всех религиозных вождей, единственный, кто не родился от человека, от мужа, от мужчины или женщины. Иисус Христос родился от Духа Святого. Через Деву, но его Отец был Дух Святой. И даже в Исламе написано, да, в Коране. Это потому что, вы знаете почему? Потому что кровь переходится от отца на ребенка. Поэтому надо, чтобы кровь перешла не греховная кровь, а чтобы чистая, которая идет от Бога. Поэтому от Духа Святого кровь перешла на Иисуса. Он был возрожденный, чистый, безгрешный. Почему Христос? Потому что Он есть Бог, который пустился на землю. А возьмите любого другого вождя. Будда был нормальным человеком, молодым человеком, который жил очень праведный человек, имеет хорошую совесть. И как он, я читал историю просто. И как он стал таким человеком, он ненавидел беззаконие, которое творилось в обществе вокруг него. И он ушел на гору, молиться, искать Бога. Через медитацию и так далее. И получил книгу, написал книгу, которую он написал, как закон. Занимался медитацией, и помогал. Это было до христианства.
Вы слушаете меня? И он получил эту книгу Будды, как у них есть. Это то же самое, как Моисей получил. Если сравнить Будда или Магомед с кем-то, может быть, с Моисеем можно сравнивать. Все другие религиозные вожди, но не с Иисусом. Иисус слишком уникальный. Он родился просто как любой человек. Он сам был грешный. Он видел, что он грешный, и решил очистить себя. И после этого, когда он видел, что его жизнь стала лучше, он начал другим помогать стать лучше. Магомед тоже видел, что идолопоклонство было вокруг него. И начал идти против этого идолопоклонства. И начал вести войну и так далее. И оттуда он совершенствовался и стал проповедовать тоже. И вообще-то кто-то, некоторые справочники говорили, что Магомед раньше был проповедником христианства, а потом отступил. Поэтому у них только Ветхий Завет, а не Новый Завет. Поэтому опять упал в закон. И понимаете, эти все люди родились, как ты и я. А если мы родились от людей, значит, кровь греховная в нас, Адам в нас. Природа Адама в нас. Значит, мы все еще грешные. Вы слушаете? Поэтому они вообще не сравнимы с Иисусом Христом. Поэтому, если человек разумный, зачем не следовать за человеком, который рожден от Бога, или за человеком, который рожден от человека, как я? За кем не следовать? Конечно, за Богом. Это с одной стороны. Посмотрите, это на их рождение посмотрели. Но сейчас посмотрим на их жизнь. Никто из них, из всех других религиозных вождей, не сказал, что он жил безгреховный, безгрешный. Или что он безгрешный. Никто не заявлял это из них. Все всегда осознали, что мы грешные, но мы усовершаемся, мы устремимся, мы ищем Бога и так далее. Все религиозные вожди. Все пророки. Вы слушаете? Но Иисус Христос пришел и с первого дня начинает заявлять, что я пришел, чтобы победить грех. Не просто в своей жизни, но в жизни всех людей, которые уверовали в Него. Он говорит, я пришел, чтобы избавить вас от грехов. Библия говорит, Евангелие от Матфея 1:21. Он наречет ему имя Иисус, ибо чего? Ибо он спасет людей своих от грехов. Вообще Иисус был рожден, чтобы спасти людей от грехов. А все остальные религиозные вожди были кем? Нормальные грешники, которые просто хотели совершенствоваться. Это вторая причина, почему Иисус. И посмотрим на их жизнь, посмотрим на их смерть. Магомед умер от туберкулеза, по-моему. Он заболел, умер нормально. Будда тоже умер от радикулит, по-моему. Люди заболели и умерли. Заболели и умерли нормально. Но Иисус говорит, что никто не соберет мою жизнь от меня, но я положу свою жизнь. И за грехов многих. Вы слушаете? И он пророчествовал об этом. Он говорит, что меня должны убить. Когда меня убьют, я воскресну из мертвых. Уникальная смерть. Потому что я должна пролить свою кровь. Чтобы все остальные могли быть очищены через мою кровь. По-моему, все ясно. Все здесь наглядно. Почему Христос? Вот почему Христос. Аминь. Давайте посмотрим их учение. Если вы изучали когда-нибудь Коран или книги буддистов или индуистов и так далее, вы увидите, что все там написано, как делать что, не делайте что, делайте так, не делайте так. То есть закон. Хорошие вещи, советы, хорошие вещи. Но законом никто не спасается. И даже если вы будете смотреть их, хорошо, давайте возьмем другую тему. Что они говорили о себе? Давайте возьмем их писание, что они говорили о себе. Как они обращались к себе, что они говорили о себе. Как они определили свою позицию с Богом. Иисус определил свою позицию. Иисус называл Бога Отцом. А другие, даже самые великие пророки,
i wojdi religiozni nazywali Boga trepetem Boga. Ale nazwali Jego Boga. No tylko Jezus nazwał Boga Ojcem. Czytajcie ich kniги, wy uwierzycie. Все остальные религии называли себя рабами Бога или пророками Бога. Но только Иисус назвал себя сыном Бога. Ну, неужели все здесь не очевидно? Все говорили, что люди могут быть верующие или пророки, но никто не может стать детем Божьим. Но Иисус говорит, верующие во мне получат жизнь вечную и стали сыном Божьим. И мы все стали детьми Божьими. Аминь. Давайте посмотрим, что они говорят о себе. Давайте не будем говорить за них. Пускай посмотрим, что они говорят о себе. Вот что они говорят о себе. Никто из них не говорит, что он спасен. Но Иисус говорит, что я знаю, откуда я пришел, и я пойду оттуда. Я пойду обратно оттуда. И когда я приготовлю вам место, я возьму вас с собой. Он знал, что он делает. Он заявлял это без страха. Он говорит без давления. Потому что он знал, кто он. Он говорит, что все, которые приходили ко мне, они все воры. Но я пришел, чтобы спасти овец. Он знал, кто он. Так что, почему христианство? Почему Иисус Христос? Дорогие, все ясно. Поэтому от Евангелия от Иоанна, можно открыть это сейчас. Евангелие от Иоанна 13:6. Иисус сказал ему, я путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Иисус заявил это. Будда этого не заявил. Ислам это, Магомед это не заявил. Он не мог это заявить. Вы знаете, почему они не могли это заявить? Потому что эти люди, они высокоразвенные люди. Они не могут лгать. Они хорошие люди. Они развенные люди. Они не могут обманывать. Аминь. И Магомед не мог обманывать, говорить, что он есть то, кем он является на самом деле. Он говорит, что он пророк. Да, он пророк. Но он не говорит, что он сын Божий. Иисус говорит, он сын Божий. И Магомед говорит, что мы стараемся достигать Бога. Да, он прав. Но Иисус говорит, я знаю моего Отца, потому что я пустился оттуда. И я туда иду. И он говорит, я приду и соберу вас с собой. Давайте возьмем их за их слово. Аминь. Так что религия, христианство это не религия. Напишите это себе. Христианство это не религия. Это путь к Отцу Небесному. Это спасение души. Это не религия, это путь. Вы скажете, но вы тоже делаете обряды, вы тоже молитесь, вы тоже приходите на служение. Да. Потому что то, что у нас есть с Богом сейчас, это общение между детьми и Отцом. Ты скажи мне, ты разве не общаешься со своими детьми? Или своими родителями? Конечно, ты желаешь побольше. Особенно, когда они тебе отдают что-то постоянно. Бог благ нам. Мы не можем покинуть его, потому что мы не хотим отойти от его благодеяния. Поэтому мы не выучиваем молитвы, мы не делаем обряды, мы не рисуем что-то, мы не ставим свечки, мы не делаем религиозно, мы не делаем обряды, мы молимся, мы говорим ему, что мы думаем, что мы поклоняемся ему, мы говорим словами, которые понятны, не столетние с давности. Мы своим умом общаемся с нашим Отцом. Мы знаем, что Он с нами. Еще одна причина. Все другие вожди религии умерли и похоронили, и все. Но когда Иисус умер, Он обещал, что Он воскреснет. И что вы думаете? Единственный человек в истории, кого похоронили, и стал, и пошел. И через 40 дней присутствие, он явился, в течение 40 дней, он явился разным людям, около 500. А потом однажды, стоя на площади, присутствие 120 человек, он поднялся так, в их присутствии, и он пошел так на небо.
И он говорит таким же образом, как я понял, я приду и соберу вас. Почему не верит такому? И он говорит, что я воскрешу всякого верующего во мне. Таким же образом, как я воскрес. Он же это доказал. Поэтому я верю в него. Он меня воскрес. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стиха. Поэтому мы стараемся воспитывать добрыми людьми. Мы не стараемся достигать Бога, потому что мы добрые, мы хорошие. Нет, мы добрые, потому что это наша натура. Евангелие от Иоанна 3, 16. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Категорически и ясно. Ты можешь принять Иисуса и не погиб, но иметь жизнь вечную. Но во всех других религиях старайся. Сделай то, может быть, ты спасешься. Мы туда пойдем, посмотрим, когда уже будет пост. А ты говоришь, что же произойдет с этими другими людьми? Миллионы же люди, мусульмане и другие религии, да. Но дело в том, что есть времена, которые Бог определил. Для каждого народа. Придет их время посещения. Бог имел время посещения для Советского Союза. Когда он низверг коммунизм и открыл дверь для Евангелия. Такое же произойдет в Китае. Такое же произойдет в арабский мир. И Бог нам сказал, что готов украинцев, готов людей в этой церкви, потому что они станут миссионерами в Китае и в арабском мире, будут проповедовать Евангелие. Потому что время придет, когда упадет стену китайский, и упадет стены ислама. И тогда Евангелие будет проповедовано открыто. И тогда Бог возьмет остаток из этих народов. Из всех народов люди будут спасены. Даже до этого, до того, как дверь откроется, через сверхъестественные пути он приводит мусульманов. Он спасает их в Америке, спасает их на Украине, спасает их повсюду. Аминь. Так что, когда Иисус с ними случится, они услышат Евангелие и будут спасены. Аллилуйя. Не переживай за них, переживай за твою душу. Бог имеет для них время. Библия говорит, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную, ибо не познал Бога Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия. И последнее то, что я скажу. Иисус говорит, я пойду физически, но я буду с вами одновременно. Потому что Он есть Дух. И сейчас вы есть живые доказательства, что Иисус жив. Потому что Он живет в вашем сердце. И доказательства, что Он живет, Он говорит, всякий верующий в Меня будут делать дела, которые я делал. Потому что Он живет в вас, Он сам будет сам производить эти дела через вас. Вы знаете, что Иисус живет в вас? То это значит, что Иисус живет в Его сердце. Вы приняли Его? Так что таким же образом, как Он живет в вас, вы можете ожидать и сказать Ему, чтобы Он начал жить Его жизнь через вас. Чтобы Он начал проявлять Его качества, Его святость, Его праведность, Его чудеса и знамения через вас. Изучайте Его, подражайте Его и дайте Ему, видите Его возле себя. Представляйте Иисуса всегда и дайте Ему жить через вас. Павел говорит, и уже не я живу, ибо жизнь, которую я живу сейчас, это жизнь Сына Божьего, который умер за меня и дал мне жизнь. Это уже не я живу, но Христос живет во мне. Так что ты отступи Ему место, отодвинь себя в сторону и дай Ему проявляться через тебя. Уже не я живу. Каждый день ты должен это говорить. Иисус, живи через меня. Прояви свою жизнь через меня. Все то, что ты делаешь здесь на земле, делай через меня сегодня. Аллилуйя. Почему христианство? Потому что христианство это больше не старание, это
konec religi. Eta konec staranie человека достичь Бога. А эпоха, когда Бог достигает человека и даешь ему спасение бесплатно. Почему христианство? Потому что тут нам уже не надо искать Бога, а Бог нашел нас. Почему Христос? Потому что Он есть тот Бог, который пустился, чтобы умереть за нищего человека. Почему Христос? Потому что Он живет сейчас. Каждый верующий в Него. Почему Христос? Потому что Он тот, кто умер и воскрес. Почему Христос? Потому что Он единственный, кто пролил свою кровь, чтобы посредством крови мы могли предстаться перед Богом чистым и беспорочным. Библия говорит нам, что если вы уже приняли Иисуса Христа, если Он уже вошел в ваше сердце, Колоссянам 1 глава, быстренько я прочту вам. Колоссянам, все, которые уже приняли Иисуса, 1 глава, 22-23 стихи. Колоссянам 1, 22-23. Ныне Иисус примирил в теле плоти Его, смертью Его, чтобы представить вас святыми. Алло. Сейчас, если вы приняли Иисуса, Иисус, это Его задача, представить вас святыми и непорочными, и неповинными перед Богом. Бог представляет вас святыми. Вы спросите у других, ты святой? Ну, не дай Бог, нет. А ты скажи, я святой, потому что Иисус меня представляет святым. Он вас представляет как непорочный. Без никакого порока. И неповинный. Без вины никакой. Потому что вы приняли Иисуса. Вот что значит христианство. И 23. Если кто пребывает в роде и непоколебимой в вере. Видите, единственное то, что нам надо делать, продолжать жить по вере. Пребывать там в роде и непоколебимой. Потому что они, которые принимают Иисуса сегодня и не пребывают в роде, отходят. Они теряются то, что они приняли. Но Библия говорит, что если только пребываете в роде и непоколебимой в вере, и не отпадайте от надежды благовествования, которые вы слышали, которые возвещено все твари поднебесной, которого я, Павел, сделал сослужителем. Аминь. Еще одно место Писания. Сейчас, благодаря Иисусу, мы можем предстаться перед Богом. Остальные стараются через жертвы, через джихад, через остальные вещи. То, что они делают для Бога. Но потому что Бог достиг нам, мы можем в любое время подойти к Нему, как Отцу. Евреям 4 глава. Евреям 4. Евреям 4, 14-16 стихи. 14-16 стихи. Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощи нашей, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Поэтому да приступаем дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Аллилуйя. Сейчас мы можем представиться перед троном Божьим. Без страха. Потому что Иисус представил нас безвинной, беспорочной и святыми. Благодаря Ему, не благодаря нам, ибо благодатью вы спасены, а сие не от вас, чтобы никто не хвалился, Божий дар. Он даром дал нам все то, что мы имеем, поэтому мы ценим Его, мы Его обожаем, мы держимся за Ним, мы пребываем твердо благодати и в твердом уповании нашем. И мы говорим, Иисус, Ты живешь во мне, прояви себя полностью через меня. И Библия говорит нам, Евреям 13:8, что ибо Иисус Христос вчера, сегодня и во веки тот же. Почему Он во веки тот же? Потому что Он живет в тебе. И через тебя Он во веки тот же делает то, что Он делал раньше. Преклоните вашу голову, давайте помолимся. Поблагодари Его, что ты познал Христа Иисуса.
что ты вышел из заблуждения. Библия говорит, что времена неведения прошло. И Бог сейчас ныне повелевает всем повсюду покаяться. Благодари Бога, что Он привел тебя к истинному покаянию. Что Он открыл тебе глаза, и что Он познал тебя и спас тебя. Что ты освободился от закона и от проклятия закона. От старания вечной, от вечной неудачи. Если у тебя есть слава,